лес на разведку. Смотри, я что-то вижу там. Пойдем туда. Это может быть логово медведя. Так это просто заброшенная шахта. Смотрите. Ну что, пойдем дальше? Посмотрите, там что-то есть. Ребят, это заброшенный дом на дереве. Интересный у нас лес такой. Пошли дальше. Ребят, посмотрите, здесь есть ручей. Здесь, наверное, кто-то был. Я воду здесь пить не буду. Она холодная. Погнали дальше. Ребят, смотрите, здесь замерзшее озеро. Здесь столько шин, я решился пойти. Думаю, можно уже возвращаться домой, то я уже замерз. Ну что, ребят, закончилось наше приключение. Если тебе понравилось, ставь лайк, подписывайся на канал. Пока!